Всем привет! Вы на канале «Все обо всем с Лизой». И я, как видите, уже здорова. Болела я, слава богу, не очень долго. Болела я 2 дня. Короче, горло у меня немножко хрипит, и я кашлю. Но это уже лучше, потому что температуры у меня уже нет почти. Я таблетки уже, можно сказать, не пью. И сегодня мы поедем куда-нибудь гулять. Это, наверное, будет экотропа. И я вам обязательно засниму, что там есть. Короче, ролик будет долгий, готовьтесь. Не то, что я снимала вчера, не то, что я снимаю сегодня. Ролик будет очень долгий, может, на часа пол. Но я надеюсь, что я выложу 3 ролика. Как я на экотропе, как я еду в машине и этот ролик. Ну что, если вам очень интересно, поставьте этому видео лайк. И не забудьте подписаться на мой канал, если вы этого еще не сделали. Всем пока-пока!